избавиться от кашля за 2 дня, без лекарств. Подходит как детям, так и взрослым. Рабочий, проверенный рецепт. Тебе понадобится 200 мл воды, наливай в кастрюльку, ставь закипать. За это время чистишь 4 морковки, примерно полкилограмма. Мелко нарезаешь, кидаешь туда же. Варишь до мякоти. Берешь блендер и блендеришь до мягкого состояния. Добавляешь туда 4 ложки меда столовых. Все, лекарство готово. Принимай взрослому 4 раза в день по столовой ложке. Ребенку 3 раза в день по чайной ложке. Кашлю идет за 2 дня. Пользуйся.